Это помещение для нашего будущего проекта, который называется «Бесплатный магазин для семей погибших военных и раненых военных». Но также у нас будут другие категории. Другим категориям мы будем помогать. Это беременным женам воюющих, мужчин многодетных, семьям пропавших без вести ну, в общем, определенным категориям, которым больше всего нужна поддержка. Помещение должно было быть э, в районе Островского вокзала, автовокзала, так как мы будем помогать и помогали людям, которые не только из города, а из области, Они часто приезжают с маленькими детьми. Им важно не искать по городу, где это находится, на Тополе, на Победе. В самом начале событий военных э, чтобы поддержать как-то семьи э, погибших военных, которые были в большом стрессе, я стала отправлять им посылки из тех вещей, которые приносили э, люди. Вот. Это было в другом центре, в другом помещении. Но я поняла, что это очень сложно сантиметром подбирать под чужих детей вещи. И там на 30-й посылке я вот решила, что лучше делать локальное место, где они сами могут э, и себе выбирать вещи. Мы уже существовали полгода, и около 100 семей к нам пришли, и взяли очень много вещей. Но в связи с тем, что в том помещении, где мы были временно, уже существовать было невозможно, мы получили это помещение. Сейчас у нас самая главная проблема – это сделать ремонт, потому что семьи уже звонят, и им нужна помощь, потому что с тех вещей, которые они брали у нас, они уже выросли, детки их. И мы своими силами силами друзей, других волонтеров, вот пытаемся как, как бы решить эту проблему. Семья, которая потеряла кормильца, если еще не один ребенок несколько, естественно, женщине приходится очень тяжело, если он маленький, к тому же у нее нет возможности работать, и благодаря тому, что она хотя бы может системно да, одевать ребенка в нашем бесплатном магазине, она может потратить эти средства, например, на хорошее питание или на отдых, или на лечение, если в этом есть потребность. Спрогнозировать, когда мы откроемся, к сожалению, я не могу. Мне очень бы хотелось в течение весны да, этих двух месяцев закончить его, но, к сожалению, у нас есть еще дорогой потолок, который нам нужен, да, у нас нет на это совершенно средств. Мы сами два месяца будем платить аренду, э, сами будем платить коммуналку, э, нам нужно постелить на пол линолеум. Ребята, которые сейчас делают они просто в фейсбуке увидели мой пост, сами позвонили на самом деле, я даже не звонила им лично, просто предложили свою помощь. Подумали и решили помочь, вроде как хорошее дело сделали. Нашли чуть-чуть денег для материалов, ну и решили приступить к работе. Надо штукатурить стены, покрасить, пошпаклевать. Вот, По времени, если хорошо взяться, то при наличии всех материалов работы на неделю. Также два человека отозвались, сделали сантехнику, в процессе идет работа по электрике. То есть вот люди помогают, и так мы потихоньку продвигаемся. Второй этап ⁇ это уменьшение аренды, так как мы не коммерческий проект, не для себя это делаем, какого-то заработка на этом нет, и платить полностью аренду у общественной организации средств нет. Поэтому также будем добиваться решения горсовета, чтобы уменьшить аренду. Этот проект предполагает, что он снимет какую-то нагрузку э, психологически, финансовую, э, именно с, ну, с ребятам, или там, э, с семей, которые ну, непосредственно очень сильно в этом нуждаются. Но ну, многодетная семья, э, то в данном случае куратор этого проекта, Мария, она как бы, предложила свою помощь, э, и мы с удовольствием воспользовались. В магазинах купить невозможно. То есть, когда я перед родами ходила по базару, и одни ползаны стоят 50, гривен, а их надо как минимум 4-5 и шапочки, и кофточки, и все-все-все, то пришел в магазин, э, выбрал, и оно все чистое, все практически, ну, практически новое. Было тяжелое положение, но вот он только день бельнулся, а я была беременная, то есть уже перед самыми родами, благодаря машинному магазину у нас и коляска нам отдали, э, и вещи все, потому что ползуны, что там месяц-два вырастаешь, поэтому и это все, вот это все. Кто узнает свои вещи, это все вещи, которые взяли мы с магазина. Поэтому всем жителям большое спасибо, как бы поддержали и очень нужен этот магазин. Чтобы люди не оставались один на один даже с какими-то мелкими бытовыми проблемами, кстати, жизнь-жизнь всякая бывает.